Я еще раз э, хотела обратиться ко всем нашим журналистам. Э, ребят, на вас лежит э, большая ответственность за то, что вы делаете, э, за ту информацию, которую вы снимаете, и что вы с ней потом делаете, это лежит все на вашей совести. Э, я хочу сказать, что некоторым телеканалам, которые врут и выкручивают информацию, мы объявили бойкот. Один из таких телеканалов это Харьковские известия. Здесь сегодня я видела телеканал Украина. Я хочу обратиться к ним. Возможно, здесь еще есть какие-то телеканалы. Ребят, на вас лежит ответственность э, о том, как вы будете эту информацию доносить людям. И хочу обратиться ко всем вам, чтобы вы спрашивали у них удостоверения и просили их представиться, чтобы вы запоминали их имена и фамилии. И э, чтобы вы знали. Их имена. И мы потом будем понимать. Э, с какими телеканалами мы можем сотрудничать, а которых мы интервью не будем. Да, не забыть их потом. Да. И по у кого есть еще какая-то информация по телеканалам, просьба ее сообщать, чтобы люди знали. Сегодня у многих из вас будут брать интервью. Поэтому различайте, с кем вы разговариваете и что потом будут делать с этой информацией. И еще хочу сказать о тех законах, которые пытаются принять 16 января. Если сказать двумя словами, то для меня это узаконенное рабство. Эти законы лежат у нас возле коробки с деньгами, вот здесь, где мы раздаем листовки. Подходите, берите их и большая просьба их распространять. Почтовые ящики, возможно, где-то наклеивать знает и что, как их можно распространить возможно есть какие-то идеи берите и делайте это спасибо слава украине